еще раз напоминаю про регламент и приглашаю Камилу Хайбулину, замечательную девушку и поэта-импровизатора. Ну, я, пожалуй, просто сразу начну читать. Да. Не буду вас утомлять очень сильно. Запомни стих и сохрани, как памятку для дней, когда вдруг станет грустно, одиноко. Покинь скорее маленькую комнатку. Ну что ж, бывает, что судьба жестока. Но юность ведь нам для того дана, чтобы выпить всю ее до дна. Рассвет молодых мечтаний — лето и юность, мы счастье силимся найти пароль. Надежда ярче, чем любая боль, и в этом состоит вся наша мудрость. Максималисты всей своей душой, мы все спешим куда-то напролом и забываем даже отчий дом, сгорая по пути к мечте большой. Мы жадно молодость вдыхаем каждый день. Мы любим и страдаем, ловим взгляды. Здравствуй, новый день, и я безумно рада. Мы растворяемся все в большей суете. Ничто не может оставаться неизменным, а время все бежит и не споткнется даже. События морской исчезнут в пены, воспоминания не станут краше. Все надо выучить и пережить, чтобы не хватило места памяти. Сейчас я как над пропастью во ржи, стою задумчиво над наледью. Куда же, черт дери, исчезли утки? Давай сбежим с тобой. Какая дура. Все это, ну, конечно, просто шутки, сведет с ума мечтателя натуру. Хочу, всегда хочу, чтобы было место чуду. Я не желаю трезво видеть мир. И все плохое я когда-нибудь забуду в одной из простеньких, уютнейших квартир. Чувствуй. Так, чтоб полночи не спать, подбирая слова, перебирая моменты, пухнула, плавилась, пуля просила сперва, туже тянула на горле для праздника ленты. Чувствуй. Так, чтобы в раз потерять все буйки, глубже тонуть, так как некому больше спасти, чтоб одному посреди быстроходной реки раны такие, что их не срастить. Чувствуй, чтоб до безумья, до одури все, чтоб казалось бессмысленным, чтобы с котомкой до померу. Остановите все мысли, дайте прочувствовать. Тени листьев на твоей груди, на коже нежные блики солнца. Ты меня с рассветом не буди. Открой тихонько комнату оконца. Лето будет снова путать кудри. Нас согреет теплый ветерок. Это будут наши счастья будни, заключенные меж строк. Спасибо. Прекрасная Камила Хайбулина!